Ребята, всем привет! Анекдот в ленту. Женщина по наследству получает дачу за городом. Здесь пришло время, решила немножко в ней пожить. В данной даче приезжает, заходит, смотрит, там печь. Действительно старинная русская печь. Она ее попыталась растопить, у нее ничего не получилось. Здесь же в селе она находит печника, самого лучшего своего дела. Вызвала, занимайтесь. Тут же там разбирает, переделает, все как положено. Ну и это сидит-то начинает жаловаться. Вот с мужем прожила 20 лет, но, наверное, придется разводиться. Печник спрашивает, а в чем же проблема? Обижает? Говорит, нет, за 20 лет ни одного кривого слова, ни разу руку не протянул, вообще идеально душа в душу. Говорит, бухает по праздникам, и то чуть-чуть, вообще никак. Тё мое, налево? Ой, нет. А с работой? Трудоголик страшный, всю зарплату домой, все как положено. Ну тогда я не пойму, в чем проблема. Че разводиться? Говорит, тут одна проблема у него. Когда спит, ужасный храп. Говорит, просто не могу. Вот что в деревню вырвалась, хочешь немножко отоспаться. Тот говорит, что, проблема. А как он спит? Ну, спит на спине. Говорит, ну, когда спит на спине, когда уснет, начнет храпеть, раздвиньте ему ноги пошире. Кто такая? Зачем? Ну, попробуйте. Хорошо. На следующий день печник приходит же обратно сюда, доделает свою работу, заходит в дом. В доме поляна накрыта, все как положено, налито. Это же такой, а что такое? Говорит, спаситель ты мой. Вот это думала вообще, семья распадется. Говорит, все четко. Говорит, он заснул, я ноги раздвинула, храпа нет, всю ночь, тишина, спокойствие. Говорит, как так получилось? Говорит, я его уже до академика возила, к врачам, что не пробовала, нигде ничего не получается. Как у тебя, простой печник? Говорит, ну академики как академики, у них своя логика, у них свои понятия. Говорит, ну а мы, печники, народ простой. Вот смотрите, ноги раздвинули, яйца упали, жопу закрыла, тяги нет, храпа нет. Логика железная. Все, всем пока.